Друзья, всем привет! Стихия огня вновь в эфире. И сегодня у нас в выпуске будет, так сказать, небольшие, а может быть и большие ошибки печника. Вот, и, так сказать, реставрация, облицовка камина, вот, так как он очень сильно пострадал. Вот обратите внимание, это наш камин. Он был декоративно, то есть с выступами. Сейчас его сделали, оббили, он стал ровным. Вот, но он был с выступами. Жалко, фотографии не сохранились. Вот, потому что мне их присылали давно, потом все же нас пригласили. Вот, он был как бы... Вот здесь типа полки было. Здесь тоже такой выступ был. Ну и, соответственно, тот, кто все это делал, не оставил зазор. Это главная ошибка вот в этом камине. И при нагревании топки, естественно, все это чертовой матери выдавило. Сейчас смотрим внутрь. Пошла трещина. Вот. Сложена на очень-очень большой слой. Здесь больше сантиметра. Что тоже для огнеупорных смесей не самое лучшее вообще. Это какая-то даже не огнеупорная смесь. Это похоже вообще на цемент, короче говоря. Вот. Поэтому топка лопнула. Далее у нас нет зуба. Вот. Когда нет ветра, люди говорят, что работает хорошо. Вот когда начинает задувать ветер в трубу, так как нет зуба, все начинает идти в комнату. Вот. Был бы зуб, от зуба бы отбивало. Не видно, да, и там еще, конечно, не самое правильное схождение. Вот. Конечно, предложил людям, что по-хорошему взять его полностью, разобрать и переделать, сделать с нормальной топкой, которая будет по уму работать, все. Но люди не захотели так чисто облицевать его, вот, чтобы весь этот ужас закрыть. Все, ну, хозяин-барин, вот, облицуем. Ну, углов у камина нет, это на 2 сантиметра разница. Ножки разной толщины. Под наш кирпич ручной формовки никак не стыкуется цельными кирпичами. Везде придется каждый ряд подрезать, подгонять индивидуально каждый ряд раскладки. Все, начинаем прокладывать. Пока до топки не дошли, все можно склеивать, потому что здесь в ножках никакого расширения не будет. Соответственно, все под уголочек. В стене, как видите, угла нет. Ну, кирпичом мы это все дело выравниваем. Соответственно, через каждые 3 ряда, вот уже засверлить, сейчас сюда забьем, везде перевязываемся. Ну, там, где, соответственно, не будет расширений, там вяжемся. Где будет расширение, лучше этого не делать. Приподняли кирпичи до определенного уровня и перекрываемся уголочком. Соответственно, каждые 3 ряда перевязываемся со стеной. Чудо, на уголок проложили кирпичи и сошлись цельными. Если мы на ножках подрезали и там, то тут сошлись цельными. Ну, это просто какое-то реально чудо. Значит, сюда мы заложим в 2 слоя базальтовый шнур. А тут мини-трещинка, это все огнеупорной смесью мы замазываем. Тут тоже идет трещина. Все сейчас замажем. Вот это тоже замажем. Потихонечку поднимаем облицовочку. Первый рабочий день подходит к концу. Не, ну, на мой взгляд, так оно гораздо прикольнее, так оно хотя бы на камин стало похоже. Не, я, конечно, понимаю, все в одном стиле. Ну, когда вот такой камин, ну, мне напоминает, знаете, как у бабушки в деревне, вот печка побелена. Как-то камин же все же сердце дома, надо как-то его хоть чуть-чуть выделять. Поэтому, ну, по мне так оно и к лучшему, что оно вот так вот. Вот. Будет теперь красивее гораздо. Хотя бы, оп, красота, и кирпич красивый. Хотя прикол с этим кирпичом, там некоторые в цементе прям попадаются. Заказчик говорит, что приезжали тут какие-то строители, что-то тут делали. Заказчик отъехал, возвращается, они этот кирпич, короче, в забутовку хоронят. Ну, он заставил все разобрать, что они там нахоронили, потому что кирпич очень дорогой.
Вот, они, видать, подумали, что тоже какая-то разрушенная бабушкина побелка, потому что, ну, тоже похоже, так сказать, как будто какая-то побеленная стена была. Вот. И начали хоронить, а он стоит уже, не знаю, рублей 150, наверное, такой кирпич. Начинается второй рабочий день. Делаем пулочку выставку. Ну вот что у нас вырисовывается. Делаем опору, сотый уголок, и еще пластину из уголка вырезали. Вот, чтобы оно сюда все не рухнуло. Вытягиваем ниточку. И вот сейчас на ребро будем над топкой прокладывать. И за счет этого мы это подрезали, сошлись, чтобы открывалась дверка. И когда ложится на ребро кирпич, как раз мы совпадаем с уровнем. Так, выходим на улицу. Я сюда ходил уже 1000 раз. У нас тут пилим, мешаем, все застелили. А на вот это дело я внимания не обратил. А это у нас мангальчик. Весь черный. Ну, судя по всему, делали, наверное, одни и те же люди. Так, сейчас попробуем свет включить, посмотрим, что там происходит. О, схождение лесенкой. Вот. Это, конечно, не самое страшное. Тоненькая топка, перекрытие. Ну, хрен его знает. Еще и белый кирпич. А его еще и порвало. Вот. Трещина пошла. Видите, вон кирпич порвался, и вот она. Вот. Ну, то же самое, наверное. Ну, потому что облицовка идет, так сказать, у нас сразу и по топке. Чуть-чуть перегрелась, расширилась и порвало. Вот. Ну что, второй рабочий день подходит к концу. Я попросил. Ну что, начинается третий рабочий день. Выходим на финишную прямую. То есть это у нас получается полка. Углубляем туда кирпич. И все, чистая цельная кладка пошла по кругу до самого потолка. Единственное, что под приточку сделаем окошко и под задвижечку. Ну что, закончили мы наш камин. Вот. 3 дня на облицовочку. И получилась красота. Так что, друзья, всем спасибо за внимание. Всем спасибо, кто досматривает мои видеоролики до конца. Не забываем поддерживать лайком, писать комментарии, все, что вы думаете. Ставим колокольчики, чтобы не пропускать новые видеоролики. Ну, а у нас следующий объект будет мангал, тандыр кирпичный. На канале впервые, по-моему, будет у нас именно кирпичный тандыр. Вот. Ну, и столешница, так сказать. Вот. Ну, тандыр будет впервые, поэтому ждем. Недельки через 2-3 выйдет этот видеоролик.